Вы еще заявляли о том, что есть документы, подтверждающие алиби Савченко. Какого рода это документы? Вы знаете, это все документы, которые получены нами посредством адвоката Александра Плохотнюка из Киева. Он украинский адвокат. Он сотрудничает со следствием в Киеве, с СБУ. Он получил эти документы по соответствии с процессуальными полномочиями. В основном это как материальные доказательства, так и различного рода документы, допросы, решения судов и так далее, которые, в общем, ясно, прямо свидетельствуют о невиновности Надежды Викторовны Савченко в инкриминировании ей деяния. Я действительно выложил такую размытую фотографию Беллинга, потому что подробно нет смысла это все выкладывать, поскольку на пресс-конференции мы все продемонстрировали, представители СМИ имели возможность ознакомиться с этими документами, и сейчас они будут направлены в соответствии с УПК в следствие для того, чтобы принималось процессуальное решение о прекращении этого дела за отсутствием состава преступления, как мы защиту считаем. Собственно, из этих документов вытекает главное, что Надежда Викторовна Савченко оказалась в плену за час до гибели российских журналистов Волошина и Корневка, что исключает ее вину в деяния. Поэтому для нас представляется существенно возможно ознакомить публику с этим, поскольку мы считаем методологически это наша позиция защиты, что в этом деле не должно быть каких-то тайн, каких-то закулисных переговоров, каких-то материалов, которые не были доступны бы, так сказать, хотя бы с точки зрения информационной, широкому общественному мнению. Такие материалы есть, они докажут невиновность сообщества, и мы считаем на этом основании, с процессуальной точки зрения, она должна быть немедленно освобождена.